Коротко о погоде в Краснодоне на 23 ноября. Дождик фигачит, лужи, блин. +5 на градуснике. Ну, как бы, так бы ничего, потерпеть можно, лишь бы потом мороз не тюкнул, гололед не получился. А так терпимо. Во всяком случае, у нас нету апокалипсиса, как у других, там мороз, снег по колено, землетрясение, наводнение. А дождик — это дело такое. Какие лужи. Такая погодка в Краснодоне.